Всем привет, всем доброе утро. На часах 8:30. На улице небо ясное, светит солнце, нет ни грамма ветерка. Температура уже почти 25 градусов. Вот это сегодня будет жарище. Уже жарко, если честно сказать. Ну, что ж ты поделаешь. Ночь в городе, слава богу, прошла спокойно. Конечно же, как всегда, бахи слышны, сирена включается, но в самом городе все стабильно, все нормально. Главное, чтобы было хотя бы так. Сегодня готовить мне ничего не нужно. Вчера вечером сварила макароны, мясо потушила, борщ есть, еще немножко окрошки есть. В общем, еды с головой. Ничего не буду готовить. Андрей уже протер полы. Включу вентилятор. Ну, конечно же, буду заниматься своими делами. Может, что-то там еще простернуть надо. И сегодня поедем к врачу. Многие писали вчера, не обращайтесь вы к этим врачам. Друзья, вы же видите, я к ним и не обращаюсь. Ну, когда не могу сама справиться, а мне нужно просто один препарат, то ли неправильно подобранный, который мне нужно пить каждый день. В общем, нужно проконсультироваться. Сама себе я этот препарат назначить не могу. Поэтому обязательно нужно. А там посмотрим. Правильно говорится, все с Божьей помощью. В сегодняшнее видео добавляю повтор рецепта заготовки очень вкусного салата из огурцов на зиму. Я его показывала, по-моему, в позапрошлом году. В прошлом году сделала отдельное видео. Сейчас я покажу, кому нужно будет сохранить это видео. Ссылочку на отдельное видео оставлю в описании. Рекомендую всем, потому как заготавливаю такой салат каждый год. Конечно, в небольших количествах, но он бесподобный. Он очень-очень вкусный. Вам понравится 100%. Если есть люди, которые уже закрывали такой салат, напишите, пожалуйста, в комментариях. Мне хотя и нельзя консервацию, но я понемножку все равно пробую. И нравится этот салат всем. Так что попробуйте. Интересно, что же за горох нам попался? Горошины такие хорошие были. Цветет. Цветочек засыхает, и никаких стручков нет. Цветет уже во многих местах. И этот вот цветочки. Все, цветочки отцветают, стручков нет. Какой-то ложный горох. Непонятно. В прошлом году был такой хороший, а это, ну, значит, такой попался. Банки я уже простерилизовала. Хорошо. Крышки тоже. Огурцы предварительно замочила в холодной воде, мыла хорошо. Значит, огурцов нужно 300 килограмм. Нарезаю их кружочками 3-4 миллиметра. Ну, так, как бы вы резали на салатик. Порезала огурчики все. И сразу порезала и добавила сюда лук. Лук тонкими полукольцами. Лука нужно 250 грамм. Это 3 средние луковицы. На это количество я положу вот столовую ложку без горки крупной соли. Все. Сейчас хорошо перемешаю. И оставляю при комнатной температуре на полчаса. Ну что, друзья, огурчики постояли полчаса. Сейчас я их перемешаю. Их стало меньше. И появилась жидкость. Я взяла кастрюльку вот такую, ну, в которую поместятся огурцы. Влила сюда 50 мл воды и 50 мл 9% уксуса. Теперь я добавлю сюда 1,5 столовые ложки сахара. Вот ложечка с горкой так. Хорошо перемешаю. Все, если сахар там не растворится, ничего страшного.
Выкладываю сюда огурцы вместе с жидкостью. Все, и теперь накрою крышкой и поставлю на сильный огонь. Ну, то есть я свою печку включу, на 5 я не включаю, на 4. Вот, все это нужно довести до кипения. Закипели огурчики. Я сюда добавила чеснок и укроп сразу. Сейчас быстро все перемешаю и варю 5 минут, не больше. Огурцы готовы. Сняла я их с печки. Вот смотрите, они поменяли цвет. 5 минут проварились, там есть вон жидкости много. И теперь я их раскладываю вместе с жидкостью по банкам. Этот салат получается очень вкусным. Огурчики остаются хрустящими. Из-за того, что они недолго варятся. И все это делается на большом огне. Все, сейчас разложу по баночкам. Закатаю, закручу. И поставлю под одеяло до полного остывания. Смотрите, получается 3 полулитровые баночки салата. И немножко вот здесь осталось. Ну, я могла этот разложить тоже, утрамбовать хорошо, но я его оставила для пробы. Мадам, ты что бегаешь за мной? Я на кухню, она за мной. Кушать не хочет. Я сюда, она опять за мной. Пасту ждет, чтобы не пропустить. Чтобы я не забыла ей дать пасту. Да, Буся? Для этого бегаешь за мной? Для чего? Или хочешь, чтобы я тебя погладила? Наверное, да? Ты, наверное, хочешь, чтобы я тебя погладила. А выражение мордочки какое. А когтей нет. Как хорошо. Моя красавица. Ну вот, кусаться нельзя. Нельзя кусаться. А понимает, лежа все равно, лежа. Моя хорошая девочка. Ну ты ж хорошая. Ты ж хорошая девочка. Хорошая девочка. Идем, пасту дам, идем. Идем? Идем. Там уже заканчивается. Надо новую покупать. Он уже осталось совсем чуть-чуть. А она, эта паста, и дороже. И меньше объемом. Ненадолго ее хватает. Иди, на. Иди. А ну, покажи, как ты ешь. Ну, и то она не очень. Вот ту, которую я вам показывала, другая, то она прям бегала, прям просила. А эту так, вроде бы как и просит, но не с такой охотой подходит. Хотя съедает. Кушай. Это надо. Дело нужное. Умничка. Умничка. На данный момент, на эту минуту в городе все тихо. Все, слава богу, спокойно. Сейчас нигде ничего не слышно. Утром какие-то отдаленные где-то вахи, конечно, слышны были, но все нормально. Все, всем до вечера.